Всем привет! Мы находимся на пляже спортивного отеля Акватория Лето. Сейчас здесь пусто, нет никого, лишь только ласточки и чайки. Но буквально с завтрашнего дня. Здесь будут разложены паруса, Они будут на воде. Их будут раскладывать, собирать, вооружать и разоружать. В зависимости от ветра. Ветра не может не быть, потому что это город Ейск. Спортивный отель Акватория Лето. А главное, это этап в 5 европейского.

We have a small group but with, uh, with a lot of good riders. I hope for win. <laughs> I didn't see a lot of people over the winter so it's kind of uh, meeting together with all the friends. And yeah, it's competition but I don't look uh, on this event like competition but more like nice friendly event. Все в ожидании ветра. Все немножко усталые, но все ждут ветра, который обязательно должен прийти. А я, я буду вам ждать. каждый день рассказывать и показывать как это было. Итак, European Freestyle Pro Tour 2013, акватория Лето Кап, начинается. Всем привет! Очередной день соревнований Аквалета КАП в5 2013 Сегодня задул долгожданный ветер, обещанный организаторами, но еще все равно его недостаточно для проведения соревнований. Ветер, как всегда, дает передышку райдерам подготовить свое оборудование, немножко еще расслабиться, поиграть в баскетбол, пообщаться, позагорать. А мы ждем, посмотрим, что будет сегодня. Ветра ждали, но он почему-то не задул. Заезды переносили несколько раз, в перерывах играли в стритбол, купались, загорали, развлекались как могли. Сейчас тусовка вся плавно перетекла на территорию отеля, играем в пинг-понг, купаемся в бассейне. Все классно, релакс. На этом фоне решили провести чемпионат Аквалета Кап Ефтипи по скалолазанию. вот и закончился кубок Ев5 по скалолазанию. Полным ходом идет подготовка к мероприятию открытия кубка Ев5 по винсерфингу. Церемония начнется буквально через несколько минут, а закончится глубоко за полночь, а может быть даже ближе к утру. То, что там будет, вы увидите уже завтра. А сейчас счастливо оставаться. Пока. С вами был Артем Колесов. До завтра.